такой вот у нас подвесной камин. Как только наступили холода, стал идти дым в комнату, и меня попросили приехать и посмотреть, что можно сделать. Так, задвижка открыта. Сейчас мы попробуем сначала посмотреть, пробить воздушную пробку. Для этого я принесла свечку. Эй! Все, заработало. Конечно, есть более серьезные способы пробивания воздушных пробок, но свечка самая эстетская. Сейчас она немножечко погорит, и попробуем развести дрова. Специалисты советуют в межсезонье, сейчас вот на дворе начало ноября, в межсезонье советуют разжигать не березой, а мягкими породами дерева, осиной, сосной. Поэтому я привезла с собой немножечко осиновых деревьев, палочек, веточек, палочек, у меня палочки. И попробуем посмотреть, справится ли у нас осина с межсезоньем, так как говорят об этом специалисты по розжигу. Так, ну свечка у нас, конечно, ложится, не горит прямо. Я первый раз, честно говоря, это делаю. Я не знаю, как она должна себя вести. Сейчас просто подожгу уже бумагу, привычный для меня способ, и посмотрю, что с бумагой происходит. Свечку мы поставим так, пусть горит здесь. Ну, так-то вот тяга-то есть. Так-то у нее с тягой-то все хорошо. Вот. Тут многое. Давление не то было, например, вчера, да? Сегодня другое. Так-то вот тяга вообще отличная. Сейчас я положу дрова, положу нормальную растопку и посмотрим, как у нас все это происходит. Так, вот в качестве розжига я использовала древесную шерсть, роллы. Очень они мне нравятся, они долго горят и как раз успевают взяться полено. И сейчас посмотрим, пока все нормально. Так, все замечательно горит, ровно, красиво. Я убрала в сторону все березовые дрова, чтобы они у нас не горели, потому что они гореть будут долго. А я хочу отсюда уехать, поэтому мне не надо, чтобы они горели. Осина сейчас прогорит у нас быстренько. Ай! И все-таки причина была, скорее всего, в погоде, потому что пока я разжигала, ну, было видно, да, и вот сейчас вот никакой дым у меня в комнату не шел. Все ровненько, прекрасно, все очень красиво. И я начинаю подвесные камины прям уважать. Прям великолепно все это. Почти что даже тепло возле него. Вот сейчас, кстати, дымоход вообще прогрелся. Он уже такой нормальный, теплый, да, и слышим даже такой, ну, легкий гул в дымоходе. Вот, прям слышно. Великолепная тяга пошла. С момента растопки у нас прошло минут 10, наверное. Очень красиво горит огонь. Прям каждый раз залипаю. На часы залипаю. Просто сижу, смотрю, а потом, оказывается, прошел час или полтора. И дрова догорели. И снова подкладываю, снова смотрю, и так без конца. Очень красиво. Чарует. Восхищает. Вот так вот дым бьется
верхнюю часть чаши, ее срез, закругляется и уходит обратно. Это означает, что тяга у нас хорошая в камине, все хорошо. Когда тяга плохая, вот эта вот штука не является границей для дыма и не закругляет его, да, не отправляет его внутрь, а дым беспрепятственно выходит в комнату. Я у обычных застекленных каминов такой эффект наблюдала не раз, но вот у подвесного вижу впервые. Мне это очень нравится, это классно. То есть камин аккуратный и такой достойный того, чтобы быть